Здравствуйте, с вами Андрей Найс. Мы сегодня рассмотрим, как правильно забить наш кальян. Для начала нам потребуется колба, шахта, чаша глиняная, бывает силиконовая, но у нас будет глиняная, коллаут для углей, тарелочка такая у нас, и шланга, и табак. Табак у нас будет Бали, клубничный коктейль. Сегодня первый раз его попробуем. В колбу наливаем воду. Ну, обычно кто как наливает: коньяк, вино, молоко, но у нас будет вода. Шахту будем опускать в колбу, и шахта должна касаться не более 2 сантиметров, а значит 2 пальца воды. Закрутили, собираем теперь кальян. Ставим тарелочку, закручиваем гаечкой. Потом ставим чашу. Вот мы собрали наш кальян. Берем табак, вот Бали, как я обещал, клубничный коктейль. Высыпаем его в такую бумажку. Без разницы, кто выжимает табак, я не выжимаю. А в бумажку я для того ложу, чтобы его тщательно перемешать. Перемешаем, чтобы он в чаше у нас был немножко воздушный. Мешаем табак, мешаем тщательно прям, чтобы он у нас не горел, был воздушный. Так, перемешали мы табак наш, клубничный коктейль, и засыпаем его в нашу чашу. Засыпаем аккуратненько, засыпаем. Все, засыпали. Он получился у нас воздушным, чтобы табак сам именно, он не горел. Если будет плотно забито, он у нас будет гореть. Так, аккуратненько ложим коллаут на чашу и идем разогревать наши угли. Теперь мы разжигаем наш уголь. Разжигаем его до красна, чтобы он весь прогрелся. По-разному кто разжигает его на плитке, но мы разжигаем его на горелке. Вот мы положили 2 уголька на коллаут. Бывает, некоторые ложат 3-4. Ну, надо играться с огнем, как бы с жаром, чтобы не подпалить наш табак. Но мне хватает 2 угля. И ждем 5 минут, пока нагреется наша чаша. Потом начнем раскуривать. Так, угли у нас уже постояли где-то 5-6 минут. Ну и начинаем раскуривать. Чаша у нас нагрелась, раскуривается сразу. Ну и пробуем как бы покурить. Курится хорошо, вкус такой воздушно-клубничный коктейль, прям чувствуется хорошо. Ну и на этом все. Ссылочка в описании будет внизу. Подписывайтесь на мой канал, контакт, я оставлю ссылку. Все, бай-бай, до скорого. Are you ready? Get up, get up! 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 Get up, get up!
solution to